Пол шестого э, начали стучать в дверь, сказали, что э, началось возгорание с крыши. Ее разбудили, все же он надо мала там на схватить, ту забрала. Выскочила и убежала. Тут уже пожарники все приехали, всех начали на уши поднимать, на Средника надо шукать. Торговая компания заинтересована. Думала война началась. чешо. думаю, с автоматом хотела в больницу позвонить. А потом вышла сюда в подъезд. Я на пятом этаже. Смотрю, вот здесь горит огонь. Сильно горит. Вот, вот именно угу. вот эта часть. А потом слышу, уже дозвонились, едут машины пожарные. 1 июля 2013 года в 6 часов 6 минут утра на пункт связи 22 государственной пожарно-спасательной части по охране города очаково Очаковского района поступило сообщение о пожаре кровли по адресу города Очаков, улица Володарского, 37. Значит, в место пожара было отправлено три отделения 22 части на автоцистернах и автолестнице. По прибытию к месту вызова значит, было установлено, что горит вся кровля на площади порядка 500 метров квадратных.